Всем привет! Сейчас мы с мужем собираемся ехать в районный центр, тратить денежки, совершать покупочки, покупать к дню рождения сыночка. Еще мы решили сделать камин. Надо будет найти коробочки, естественно, все это оформить, купить елку. Но елки, как елок не продают, как у них, продают только сосны здесь. Нам сказали, что в лесничестве они есть. Как бы поедем, найдем, где находится это лесничество, выберем себе елочку, приедем домой, нарядим ее, естественно. В этом видео вы увидите наши покупочки, на что мы потратили денежки, как мы сделаем камин ребятишкам, украсим его, чтобы подарочки туда ставить, какую елочку мы купили, как нарядили. В общем, оставайтесь с нами. Приехали на заправку. Мы всегда так делаем. Сначала едем на заправку, потом едем по магазинам. Дизель у нас стоит сейчас 42 рубля 49 рублей 60 копеек. Заправляемся сейчас на 1500. Поедем сейчас в светофор, в Магнит, в Низкоцен. Потихонечку по всем магазинам пройдемся. Полиция там заправляться приехала. Чуть больше. 1562 рубля 90 копеек. На 31 литр 510 грамм. Получается полный бак. О, что и кофе дали. Это что, бонус? Ага. Ого, спасибо. Да. Давай. Еще и кофеечек в дорогу. По карте газпромовской. А там собачки. На Газпроме мужу дали кофе капучино. Сахарочек. Вкусненький такой. Приехали в светофор. Дома составили список, чтобы все по списку купить. Сейчас пойдем тратить денежки. После светофора приехали. Сейчас пойдем в Fix Price. Что-нибудь выберем к Новому году. Там в вкусняшках ребятишкам возьмем. Разные бисквитики им понравились. Вот сейчас погуляем там по магазинам, тоже денежку потратим. Это мы с магазинов закупились. Там, конечно, все везде забито. Там у нас картошечка грузится. Сейчас поедем искать елку. Это все мы по магазинам. Так вот тут. В аптеке, магазины. Приехали мы выбрать елочку. Это, как он, лесхоз называется. Сейчас пошли мы выбирать. Сейчас выберем, и потом нам оформят ее, что мы ее нигде не украли, а купили. Выдадут документ через кассу. В масках очки потеют. Была сегодня в аптеке, все равно забыла себе купить очки. Буду ходить сломанными до следующего раза, пока в аптеку не поеду. Надеюсь, собак тут нету. Ну, уже у них елочка нарядная стоит. С картонными коробочками навешена. Разноцветно. Сейчас я вам поверну, покажу. Нарядная стоит. Это елочки выбирать. Ой, надеюсь, собак у них нету. А что она такая лысая? Это не там, вон там. Туда надо заходить. Ну, мы что здесь должны ее взять и потом эту книгу? Ну, наверное, да. Они, наверное, цену выставят. Ну, вот видишь, они стоят
Это все, что осталось? Да вообще, нет. Ой-ой-ой-ой. Так, Это высокая сила. нам надо небольшую. А как елкой пахнет? Сосной. Ой, правда, они такие ужасненькие. Лысенькие все такие. И там вообще. Если только взять вот эту и подпилить. А? Саш, Ну, если вот эту взять и подпилить. да куда ты такая девушка? Что, Нет, если мы вот так отпилим. Вот посюда. Ну она прям лысенькая. Прям вообще. И что делать? Куда она мне в машину-то влезть, смотри? Ой-ой-ой. И это что у нас? Такая вот. А что вот не знаю? Какая? Ну, симпатичная. Только лысенькая одна сторона, но мы ее к стенке, Мы ее в угол-то. к стенке поставим и нарядим, натянем. Знаешь. Да? Все? Лучше такую, чем вообще никакую, да? Знаешь. Все понятно. Ну ладно. Пошли рассчитываться за нее. Загрузили елочку в машину. Все в иголках, конечно, будет. Убирать будем. Нам выписали документ с чеком. И сосна стоит 350 рублей. До 2,5 метра. Вот они. Так. Матершинник. Приехали домой. Уже все пакеты занесли. Елку тоже, сосну, картошку вот такую купили. Сетка стоит 600 рублей. Вроде бы она неплохая такая. Ну, попробуем. Это грязь мы тут натоптали. Сейчас мыть будем, убирать. Вот такая у нас полулысенькая елочка досталась. Выбора, конечно, там мало очень было. Мало, точнее, его не было. Но эту сторону мы поставим к стенке. У нас есть подставочка сюда для елки, где ножка. А та сторона более попышнее, поэтому как-нибудь украсим. Ну, хоть что-то. А так она выглядит. Будем скоро наряжать. Занесли пакеты. Распаковку я, ну, как бы обычных продуктов, которые мы повседневно покупаем, я делать не буду. Я покажу то, что мы купили там для елочки. Вот это мы взяли в этом светофоре коробки. Будем делать камин. Ребятишкам украшать возле елочки. Хотели кирпичиками, но кирпичиками не нашли. Вот купили вот такую клеенчатую эту, самоклеющую клеенку. Как под мрамор. Заикаюсь уже, тороплюсь. Там туалетная бумага, памперсы взяли. Сейчас уберу то, что мы повседневно покупаем, а остальное дальше покажу. Привет! Привет, привет! Привет, привет. Привет, привет! Повытаскивала все с пакетов. И вот такой у меня дома хлам. Беспорядок. Ужасный. Сейчас буду все разбирать, где по полочкам, где по шкафам. Здесь у меня тут навалено целую кучу, чай даже не допила. На столе у меня тут черт ногу сломит. Там у меня то же самое. Сюда сейчас буду крупы перекладывать. Буду дальше продолжать наводить везде порядки. Вот такой у меня беспорядок. Там еще сахар. 5 килограмм купили. Он стоит у нас, так, получается, где-то там чек, по-моему, 229 рублей за 5 килограмм. В сиденье уложила здесь у нас рис. Так, да, у нас тут 3 пачки риса, перловая крупа и гречневая. Тут чай, горох. Гречка обычно не пакетирована. Тут соль, манка. Здесь рис у меня. Ничего не влазит. Сейчас буду думать, это остатки гороха. А это я храню, шелуху собираю. И сало в шелухе делаю. А это, детки, чупа-чупсы. Конфетки. Они практически редко бывают, едят. Но все равно дома держим это. Вот первая закрома
Сейчас здесь все протеру. Тут поцарапано. Вот так вот тут почти не закрывается. Спагетти у нас дома любят все, поэтому мы готовим разные рецепты спагетти. Где у нас тут 5, 6, 7, 8 упаковочек у нас спагетти. Ну, естественно, макароны разных форм. Ну, не влазит, это вот так положим. 4 пачки. Так, это супчики. Редко мы иногда готовим, но на легкий суп это у нас приправы. Это у нас картошечка, которую нас любит муж. И, в принципе, и детки тоже. Это каша в пакетиках. Это быстрая лапша приготовления. Тут еще оставалось из прошлой покупки 3 пакетика, но мы упаковку еще плюс купили. У меня сюда еще влезли печенье. Вафельки, это красная цена, в Магните, но что-то там вообще дешево, копеечки стоят, но мне нравятся они, вкусненькие. Сюда плюс еще сейчас пойдет дочерная каша. Одну пачечку оставим, одну положим. Сюда что-нибудь бок? Так, сюда боком что-нибудь. Ну, давай. Вот такую вот еще сладость она войдет, не войдет. Либо коробочкой, сейчас с коробочки вытащим и просто россыпью положим. Угу. Ну и дальше начинаем распаковывать все. Убрала, что с пакетов повытаскивала, на полу покидала, что на столе более-менее привела в порядок. Так, пораскидала, с мешочков повытаскивала. Сейчас, что не влезло, я это в термопакет и на улицу, в кладовку. И здесь у нас мясные. Тут тоже так. А остальное все на улице. Вот такой у нас холодильник. Когда были в светофоре и потом поехали в фикс-прайсе, в общем, в светофоре была вот по 50% скидкой вот такие свечи. Но их можно было купить только за наличный расчет. Я так понимаю, ну, а не денежку в отдельную кассу. И вот такие вот игрушечки. Так как мы с мужем решили сделать ребятишкам камин, поэтому мы взяли и их будем украшать. Ярику в фикс-прайсе взяли вот за 199 рублей вот такой шары на подставке. Посмотрим, как они будут выглядеть на день рождения. Ему утром надуем. Вот такие шарики тоже взяли, но мы еще цифру гелевую будем покупать. Ему с цифрой 5. Бенгальские огни у нас есть, но я еще купила самые дешевенькие такие. Шарики на елочку. Хлопушки 2. Это мы в светофоре брали, по-моему, по 45 рублей, если не ошибаюсь. Такие звездочки, их я тоже хочу на камин сделать красивенько. Такая вот цепочечка, гирляндочка такая. Так, колпачки. Гирлянда 10-метровая, в общем, она стоила 99 рублей. А в фикс-прайсе 4,2 метра она стоила, по-моему, 77 рублей или тоже 99. Вот такую циферку 5 мы ему взяли красненького. Это тоже в фикс-прайсе взяли за 55 рублей. Маленькую такую, она еще гремит. Это коробочка, подарочек туда положу. Так, что еще здесь у меня? Ну, это ломтишки ребятишкам. Переноска в фикс-прайсе 99 рублей, 1,5 метра. Это надо мне на гирлянду к елочке. Здесь вот много лавашей с разных мест. И как в фикс-прайсе мы брали. Вот такие вот мексиканские лепешечки. Брали в Магните и в низкоцене. Еще мы заезжали, покупали мясо. Сейчас я покажу. Так, в магазине, в Магните мы потратили 2236 рублей 88 копеек. Скидка составила 126 рублей. Дальше в фармакопейку я зашла, потратила 128 рублей 50 копеек. Это у нас светофор. Ну, настраивайся. В светофоре 4172 рубля 74 копейки. Дальше, следующий чек. Это опять мы вернулись в светофор, потому что купили самоклеющую клеенку и минеральной воды. Вышло на 189 рублей 30 копеек. Извиняюсь за кашель.
Так, это у нас низкоцен. Потратили мы здесь в низкоцене 1900 рублей. Так, 1970, 21 копейка. Что-то камера плохо так настраивается. Вот, теперь видать хоть. Так, это у нас фикс прайс. Так, в фикс прайсе мы потратили 1762 рубля 50 копеек. Еще заправка на 1560, ну, на видео я покажу. Это мы взяли в мясной лавке, зашли, потратили 532 рубля. Сейчас я вам покажу. Так, это у нас окорок. Вот так он выглядит. И взяла себе грудинку. Пакетами шуршу. Рука занята. Вот так она выглядит. Я ее засолю. Установили елочку. У нас вот такая подставочка. Она, сейчас я ее протеру, потому что занесли, подкрутили. Она у нас вот здесь вот так закручивается. Ствол стоит, то есть она не будет падать. Деткам, ну, что не опасно будет, что они тянуть будут с елочки. У нас эта сторона как бы полулысая, но постараемся сейчас что-нибудь как-нибудь закрыть. Муж уже собрал конструкцию под камин. С коробочки склеили. Сейчас мы будем обклеивать и, конечно, украшать, чтобы подарочки потом это все поставить. Здесь достали мы. Ну-ка. Вот так. Здесь достали мы мишуру, дождик, игрушки, все, что покупали. Ну, Каролиночка уже проснулась помогать. Все семейство наше в сборе. Папа, правда, на заднем плане. Он пошел руки мыть, потому что подкручивал. Сейчас нарядим и дальше вам покажем, как у нас получилась новогодняя елочка. Нарядили мы нашу елочку. Выглядит она у нас вот так. Под самый потолочек. Ребятишечки помогали. Наряжали. Вот так вот у нас там вата. С другой стороны, так вот, когда заходишь, смотришь, и кажется, она совсем не лысая была. Потому что мишура как бы с дождичком дали как бы свой пышный обзор. Здесь мы сделали вот такую как бы рамочку. Шарик отпал, надо сейчас я приделаю. Но это подарки ребятишкам. Плюс еще потом поставим. Это мы так... на первое время. В общем, оформили мы вот так, обклеили ее клеенкой клеющейся. Здесь еще мы потом нарисуем, там рисунок сделаем. Попался нам только один мешочек, носок подарочный. Это здесь мандарины, коробочка. Дальше здесь вот потом все возле пола. Там красиво потом оформим, подарки им поставим под елочку. Вот такая у нас получилась, да? О, да, тебе. Да, и скажи, мне скажи, баба Юля купила вот такую коробочку, скажи, сходила в магазин вместе с Олей. Да. Ой, какая красота. Мы думали, Каролина будет мешаться бегать, все хватать, но она ко всему как бы особо равнодушна. Поэтому ничего не трогала, не тянула, не стягивала, не разбрасывала, спокойненько сидела, играла. Всем спасибо, что нас смотрите. Всем до новых встреч. Пока-пока. Пока-пока. Дима пока-пока машет. Всем пока-пока. Машинку. Машинку? Да. За место пистолета? Мама, у нас есть монетки. На твои деньги? Да. Ну, не знаю, не знаю. Тебя не хватит? Так выбирай. Ладно, пушку возьму. Пушку Тут возьмешь? больше патронов, я мои пушку буду. Смотри, это знаешь что? Это которую Дима, ты тоже себе выбрал? оранжевый.
Что, два одинаковых взяли? Да. Да? Я не буду свой. Так, машинка или Да. пистолет? Это пистолет. Пистолет. Все решено, пацаны. Только они поменьше, зато компактные. Наша машина отвечает как. Так, кто бы помыл нашу машину после дальней поездки? Машину отпаковать. Ну, иду.